канал Малопа Свети Пони и, и моя... Малопа Свети Герлс. Я Пони. Я Далматинец, я Пони. А ты кто? Я. Ой. Ты девочка Герлс. Так, сегодня я бы хотела сделать обзор на мою, иг... нашу игрушку. Нашу любимую игрушку. Лошадка и наездница. Ладно, думаю, вам понравится наша наша любимая игрушка ее Это... зовут Виолена Виолена Ты чё давай ладно я пошутила. как ее зовут и у, она без имени но ее её... мы, мы... ее зовут Мария, Мария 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 да только у нее проблемы у нее с глазом проблемы один больше один меньше да, как, как у Пинки Мини Диана Пай ну иногда у нее такие глаза бывают. ну вот у нее такая короче у нее такое короче ожерелье вот тут она сидит. Когда сделает так, она ужасно выглядит. А вот если вот так вот ее поставить, будет красиво. Она куда-то на скамейке сидит. Или на воздухе. У нее такие голубые, приголубые туфельки. Ладно, сделаем обзор на ее лошадь. Так. Она, это лошадь белого цвета, белый конь. Она очень красивая. По да, это... у него белые глаза. Стоп, это мальчик? Да. Ой. Так, он, у него у него там... еще... так, так, у него есть на попочке сердечки и еще... Цветочки. Так, у него там тут звездочка здесь, а тут сердечко. Угу. Он, у, нее, у него золотая грива, как у Рапунцель. Есть такой мультик? Наверное, вы все знаете. Если не знаете, скачайте, посмотрите. И еще так, эм, на копытцах его блески тут. Да, а еще тут... Вот бицепс, он очень красивый и сильный. Так. На нем одето седло фиолетового цвета. Да, вот они вот очень красиво, красиво выглядят оба. Это наездница едет на бал. Ну ладно, всем понравилось, наверное, понравилось. Ладно, пока. Жду ваших комментов, подписок. Пока. С вами был канал Малопосвети Пони и Малопосвети Берл. Пока.